предыдущую ночь и днем 29 октября наш район пережил неблагоприятные условия погоды, которые были связаны с прохождением активного циклона по югу Украины. В тыл этому циклону сейчас происходит активный заток холода. И поэтому в новогоднюю ночь, днем 31 ожидаем серьезное похолодание. По прогнозу Днепропетровского центра по гидрометеорологии ожидается переменная облачность без существенных осадков. На дорогах гололедица. Ветер в северной четверти 7-12 метров в секунду. Температура воздуха ночью 18-20 градусов мороза, днем 12-14. На новогоднюю ночь с 31 на 1 января ожидается наиболее низкая температура воздуха. Осадков также не ожидается. Температура в новогоднюю ночь 19-24, а днем 1 января 9-14 градусов мороза. Ну и в ближайшие дни, к окончанию выходных, то есть днем 2 числа, ожидается ослабление морозов днем до 0,5 градусов мороза. Дальше до рождественских праздников температура будет уже такая более комфортная от 0 до пяти шести градусов мороза